Лиана Айба – ученица 11 класса Пицунской первой средней школы. Она прошла в полуфинал престижного конкурса известной российской телеолимпиады «Умники и умницы». По словам девушки, она с детства не любила передачу и никогда не задумывалась над тем, что когда-то примет в ней участие. Я не любила смотреть эту передачу. Я прям помню, когда в детстве натыкаешься на этот канал и на эту передачу, и там заставка с музыкой, сразу переводишь, потому что всегда страшно за этих ребят. Они кажутся такими умными, но когда им попадаются какие-то вопросы, на которые они не могут ответить, ты переживаешь, как будто это какие-то твои знакомые, поэтому не любила эту передачу. Программа «Умники и умницы» ежегодно включается в перечень олимпиад школьников как всероссийская телевизионная гуманитарная олимпиада первого уровня по профилю гуманитарной и социальной науки. Это дает возможность принимать призеров и победителей олимпиады в высшие учебные заведения России на льготных основаниях. Они получают право поступить в МГИМО без экзаменов. По результатам игры на дорожках в каждом агоне определяется победитель, который выходит в следующий этап олимпиады. Лиана готовилась к телеолимпиаде усердно. Узнав темы, она изучала подходящие материалы, искала литературу. Меня поддерживали мои учителя, мой учитель по истории, мой учитель по русской литературе. Мы искали вместе материал. Честно скажу, это было нелегко, потому что особенно первый тур состоял из вопросов по Джонатану Свифту и Даниэле Дефо, а в русской литературе это крайне мало материала. Мне приходилось даже искать материал на английском и переводить его. Второй материал приходилось искать по Пушкину Евгению Онегину, это, конечно, было более легче. А третья тема 1943 год во всем мире, это вообще мы с историком очень много просмотрели материал, очень много книг по истории. «Умники и умницы», можно сказать, единственная программа, где молодежь может блеснуть интеллектом. Эта передача направлена на общее просвещение, а также мотивирует молодых людей на дальнейшее изучение тематики. Поэтому пробовать силы в Олимпиаде однозначно стоит. По словам Лианы, организаторы конкурса приняли их с теплом, однако она очень переживала. Когда мы поехали в Москву, первое впечатление, во-первых, о городе. Он очень большой, и по сравнению с нашей Абхазией это было как-то морально тяжело. Потом мы прибыли на жеребьевку, увидели огромное количество ребят, нас было 60 человек. Это тоже как-то воздействовало морально, что из такого большого количества мы должны выделиться, потому что мы должны представить свою страну. Но в дальнейшем, конечно, атмосфера очень рабочая, очень дружелюбная. В гардеробной всегда очень весело. Тебе всегда помогут. Какой бы ты вопрос ни задал, всегда найдут ответ. Всегда найдут тебя, как тебя успокоить. Состязания телеолимпиады разделяются на четвертьфинальные и полуфинальные игры, включая полуфинал «Шанс» и финал. За правильный ответ в четвертьфинале игры Никита Чкук и Тимур Квернадзе получили медаль и орден. Участвовать в такой известной передаче радостно и волнительно, говорят ребята. Раньше как-то я всегда следил за этой передачей и смотрел ее, выписывал информацию, которую я не знаю. И как-то, сидя перед экраном телевизора, поставил себе цель, что я обязательно попаду на эту передачу. Собственно, у меня это и получилось. Надеюсь, в этом году Абхазию тоже запомнят как отличившуюся страну. Мне удалось ответить, честно скажу, на один вопрос только, и этот вопрос был связан с крупнейшим танковым сражением под селом Прохоровка. И вопрос состоял в том, какие два более модернизированных танка новых использовали немецко-фашистские войска. Участие в передаче «Умники и умницы» было организовано Министерством просвещения и языковой политики Абхазии. Министр Инал Габлия поздравил ребят, пожелал успехов и вручил им книгу Анзора Гумава «Старый Сухум». Четвертьфинал известной российской телепрограммы покажут в январе. Полуфинал, в котором примет участие Лиана Айба, состоится уже в следующем году. Шазина Ханагуа, Тимур Гугохи, Абхазское телевидение.